Привет всем! Решил снять видео по ремонту бачка. У меня вот такой вот утюг. Искал в интернете, нигде не нашел. Все ремонтируют только низ. Ну, по крайней мере, то, что я нашел. Это самое. Была проблема такая. Вот здесь и с другой стороны он бежал. Вот. То есть вот эта часть от этой пластмассовой, она вот в этом месте. Здесь есть пустота. Вот как я решил данную проблему. Вот эту часть и вот эту, если отгибаешь от этой, у меня появилась в месте, где идет заводская пайка, там отходила. И, соответственно, там вода капала, из бачочка вытекала. Я решил эту проблему довольно-таки простым способом. Вот как вы уже заметили, пролил все пластиком основательно. Вот в ту пустоту, которая была там между вот двумя стеночками. Теперь, как говорится, та пустота залита, ну, максимально как получилось. Вот, уже проверил, воды никакой нет. Ну, в смысле, вода не бежит, течи нет, все хорошо. Разборкой я изначально видео не снимал, потому что сначала не хотел. Вот, решил, вдруг у кого будет такая проблема. Проблема решается довольно-таки просто. У меня вот такой вот пистолетик есть. Вот им я все тут пролил, проклеил. Все замечательно. Вот. Сборку я снимать не буду. Разборка и сборка в интернете полно видосов. И еще момент. Заодно решил разобрать вот эту часть, сам низ. Он у меня был довольно-таки грязный. Я его почистил. Ну, просто обычным пылесосом. Все собрал. Тряпочкой протер. Мне этого достаточно хватило. Самое главное, зафотайте или зарисуйте, как у вас были одеты контакты. Вот и все. Когда будете собирать. Ну все. Всем пока. Надеюсь, кому-то будет это видео полезно.